Всем здравствуйте, меня зовут Юрий, я из Львова. Как Рав недавно вспомнил, это Дикий Запад Украины. Вот, это первый мой конгресс, первый Ешиват Хаверим выступаю. Спасибо. Также я еще студент МАК онлайн, осень 2016. У нас сейчас проходит уже третий заключительный семестр практический. Вот, так что тоже привет, кто и за экраном сидит. Друзья, товарищи, у нас уже образовалась десятка мужская. Вот, у меня злость. Во мне злость и ненависть страшная. Она не передается во мне, но у меня очень бомба внутри. Почему? Потому что я молодой и пришел к тому, что я мертв. В свои молодые годы я пришел к тому, что я каменный. У меня каменное сердце, я холодный. Ничего не хочется. Потому что такое впечатление прожил 100 жизней. Не интересует ничего. С коллегами общались, нету таблетки никакой. Как в «Матрице». И недавно она появилась. Это каббала. Я начал изучать много сам еще до этого, но когда я услышал уроки, услышал Рава, увидел это все, то это та таблетка. Это та, что нужна таблетка. Ее нужно изучать. Нужно стремиться. Я тогда ожил, то есть сердце как бы растопилось немножко. Я не скажу, что полностью я там уже оно чувствуется, что это какое-то то направление. Хочется стать исследователем. И вначале моя группа, это был экран и динамики. Тоже сидел сам во Львове. Но я сам сделал и посоветовал. Я просто написал имейл, вот мои координаты, Гней Барух. Меня зовут так, мой имейл такой, мой телефон такой. Если вдруг кто захочет тоже, может быть, со Львова, такой есть, который вот печалится. У меня есть мои координаты, я готов. Отдайте во все, на экраны покажите, все покажите, вот я. Фотку мою дайте, я хочу объединяться. Потому что я сам сижу извините, как дебил, с этим экраном, и меня просто рвет. И у меня появилась эта искра. У меня появилась искра, чтобы жечь. Как вчера тоже вопрос был задан. Жечь. Наша задача искра до искры, чтобы был этот огонь. У меня он настолько велик, что я не могу это передать. Честное слово, я не знаю, откуда это у меня. Потому что я замкнутый человек. Холодный. Но моя задача, я уже ее, наверное, чувствую, это быть зажиганием каким-то. Каждого из нас это зажигание какое-то. Но у меня нет сил, достаточных для того, чтобы многое пробудить. Потому что у меня стыд и злость та же самая, что могу больше, но не делаю. Я вижу, как люди делают преодоление, усилия намного больше, чем я. Я чувствую, что я могу больше. Каждый день я чувствую, что я могу больше. Больше и больше. Сколько больше, я не знаю, но я чувствую, что могу больше. Я требую, я извиняюсь, но я требую от вас сил. Я требую вашей силы, мне нужна она. Ваша всех сила для того, чтобы это все разжечь, этот огонь, чтобы этот костер горел. Горел пламенем ярким, горел пламенем. И согревал
согревал всех, согревал каждую душу. Мне нужна эта сила. Я чувствую, что я могу больше. Больше, чем отдаю. Мы переведем много книг, 100 книг в день. Мы сможем больше, чтобы каждому пришла хотя бы начальная эта мудрость, в каждому дом пришла хотя бы на его языке. Второй язык, он будет един язык, единство язык. Но мы должны это сделать. Мы здесь сидим. Кто-то сегодня там работает, кто-то спит, кто-то еще. Но мы сегодня это искра, мы зажигание все, каждый из нас. Я себя так чувствую. И каждый пусть почувствует, каждый пусть потребует. Дай мне сил. Каждый дай мне сил, чтобы мы это сделали.